Всем привет! С вами Анастасия. Вышли мы на прогулку посмотреть, как у нас цветочки начинают цвести. Это же весна. Люди все дома. Хочешь карманчик закрыть? Анастасия поставила мне. Какая красота! Небо чистое, синее. Анастасийка, далеко не уходим, чтобы мы потом не кричали друг другу. Очень красиво тут, спокойно. Правда, ветер гуляет такой холодный. Ну все, возвращайся, иди сюда. Ты далеко, да. Побежала. Ой, девчонка побежала. Тяжело тебе горка бежать. Страшная. Нашли мы себе такую горку. Бегаем туда-сюда, ножки качаем, чтобы были красивые худенькие ножки. Анастасийка очень любит движение, очень любит. Только заставь ее на одном месте сидеть. На старт, внимание, марш. И все, она упала. Да. Анастасия, ко мне пришла такая информация, что сюда зайчик приходил. Он знал, что мы будем смотреть, какие цветочки начали расти весной. Вот синие цветочки. Он сказал, что он тут вкуснятину для тебя оставил. Я вообще не знаю, надо... Ого, это красная, это вкуснятина? Вау! Может, еще есть? Может, еще поищем? Ну? Ой, какие вкуснятины еще нам оставил зайчик. Ну, зайчик молодец. Смотри, какой цветочек начинает вырастать. Синий. Ну, тут фиолетовые. И травичка так начинает. Но пока солнышко тут нагрело травичку, можно и здесь покушать. Ну? И сесть. Можно сесть, бо травичка сухая. Садись. И теплая. Садись. И сколько у нас вкуснятин получилось? 4. 4 вкуснятины? А как ты узнала, что их 4? А я нашла все. Ты нашла все? А давай еще искать. Ну ты посчитай сколько. А ну посчитай. Ты умеешь считать? 1, 2, 3, 4. Вау! Зайчик очень молодец. Ой, цветочки еще не выросли. Но они уже расцвели. Это папа. Это мама. Мама, это цветочек папа и мама. Папа и мама, и куча-куча деток. Это цветочки. Это девочка, а это все его мальчики. Хорошо. Чики. Вот какие цветочки уже у нас появились. А там один твой.